Как у нас дела? Как сажа бела. Нет, у нас все хорошо. Сегодня, по-моему, 5 5 января, где-то 10:30 утра, минус 25 за бортом. Но я мобилизовалась с утра, накрасила глаза и брови и решила поднимать себе настроение. Буду сейчас снимать платье вьюжинка-вьюга. Хватит раскисать. Я вот что решила. Я все-таки к онкологу не пойду. Так как я возрастной человек, и я на группе, тем более на первой, то меня каждые 2 месяца приглашают в поликлинику на обследование к терапевту. Я иду к терапевту. Я ему скажу, что печень ни хрена не работает. Он же назначит мне анализ крови. Мне назначают постоянно анализы крови. И там уже будет видно, что с печенью что-то не то. Если там действительно что-то не то, терапевт отправит к гастроэнтерологу. А если гастроэнтеролог скажет, что все равно мне непонятно, вот тогда только онколог. Я что попрусь? 15 марта у меня назначено контрольное обследование по онкологии. Я зачем попрусь сейчас? Нет, вот так я решила. Потому что если полностью отказаться сейчас от визитов к врачам, то мне как-то вот не по себе, что, может быть, я не права. А если я займусь сначала терапевтическими делами, то это будет в самый раз. Так, я пришла на склад. У меня тут все по вьюжинке-вьюге. И я сейчас начну. Значит, сейчас я сначала покажу, в чем я пришла. Вот этот свитер, он просто божественно мягкий и теплый. Я даже в 25, и то сейчас вот вся влажная, мне жарко. Вот. И на мне юбочка. Эту юбочку я шила сразу же, когда купила полушубок 15 лет назад. Потому что шуба – это очень тяжело, но под шубу можно надевать любую одежду. А полушубок, он как-то, ноги-то открыты. И поэтому я тут же такого же цвета подобрала себе юбочку. Кстати, я ее много лет не носила, потому что она была безнадежно большая. Да, а сейчас вот в обтяжечку хорошо. Вот так. Ну что, у меня тут и корона, и браслеты, и чокеры, и платья, и туфли, и колготки. Чего тут только нету. Сейчас я буду наряжаться и демонстрировать платье. Мне здесь некомфортно, потому что трубы шумят. Здесь же вентили на весь дом. Люди сверху ходят, там стоянка, машины разогревают. Здесь все звуки, мне все кажется, что... Ну, это даже смешно сказать детям. Тут что? Мы снимаем этот склад. Он наш. Кто тебе что может сказать? То есть у меня я зашуганная все время. Мне кажется, что что-то такое. Что я везде где-то не к месту. Ну, то есть такая я. Так, первый этап такой. Вот он. Ну, во-первых, нижняя юбка, которая сшита по золотому сечению с учетом числа Фибоначчи. Во-вторых, туфли куплены с свадебным разделом. И на мне чулки. Вот. Кажется, что как будто бы это эротическое белье. На самом деле нет. Это чулки послеоперационные, компрессионные. Просто они так эстетично выполнены. Мне их дочка купила перед второй операцией, потому что там обязательно нужно, как приходишь в больницу, сразу надевать вот это компрессионные чулки. А настолько они выглядят как эротические, такого же типа есть эротические. Вот они. Вот видите? Я решила не смешить хирургов. В этих же чулках его в операционную везут. Они бы оборжались. Я говорю, давай это мы оставим вот так для фотосъемок. Купи мне такие старушачьи. Она купила старушачьи.
А сейчас я в эти, они действительно компрессионные, я в них еле влезла. То есть она там галимая резина, это не эротическое белье. Такое наденешь, например, для эротической встречи, а чулки не будут сниматься. А может, их и не надо будет снимать. Может, так интереснее. Ну ладно, одеваюсь дальше. Следующий элемент наряда – это нижняя юбка на топе. Это топ, это нижняя юбка. Это ткань капрон. Я же вьюженка-вьюга, то есть я вся такая снежная туча. Поэтому вся в снежинках. Так, топ сшит из батиста и просто на бретельках. Да, вот так. Вот так. Там у меня все хорошо держится. Ага. Я топ надела поверх телесного бюстгальтера, а у меня нету белого. Нужно, если бы был белый бюстгальтер, то можно было бы вот это не надевать, а вот просто вот так надеть. А он же телесный, он будет просвечивать. Так, вот она, нижняя юбка. Нижняя юбка. Вся такая. Так, следующий этап одевания – это верхнее платье. Верхнее платье тоже из такого же капрона. Видите, застрочено только под мышками, а тут все свободненько. Свободненько. Вот так оно надевается. Вот так задумано, что здесь вот такие шлейфы с кисточками. Вот такие. Вот, это чтобы вьюженка-вьюга, она чтобы снег разгоняла. И вот так вот все сверху надевается. Значит, я еще хотела сюда жемчужные бусы, ну, они же вот такие же, как горошинки. Но сфотографировала, отправила дочери, она говорит, ну, ты что, как невеста? А я говорю, а какая? Я и есть невеста, в каком плане? Смотрите, я третья из сестер. Первая сестра – это Зимушка-Зима, она замужем за декабрем. Декабрь, январь, февраль – это 3 мужика, такие зимних. Значит, а Зимушка-Зима, Метелица-Метели, Вьюженка-Вьюга – это 3 сестры хозяйки зимы. А после Зимушки-Зимы следующим идет брат, Дед Мороз. Но он не дед, он преклонного, хорошего возраста, но он не совсем дед, он просто так называется, Дед Мороз. Вот. Потом идет Метелица, потом иду я. Вот смотрите, что-то прилепилось к губам. Вот на губнушку все цепляется. Ну вот, а у нас везде шерсть, кошки же в доме, везде шерсть. Ну так вот, смотрите-ка, Зимушка-Зима замужем за декабрем, Метелица-Метель уже замужем за январем, а я невеста, я самая младшенькая, Вьюженка-Вьюга, я собираюсь замуж за февраль. Так что правильно, я невеста. А как, если я вьюга снежная, я какого цвета должна быть? Белого? А белая, правильно, невеста. Так, покажу сейчас, как смотрится. Сейчас попробую еще как-то вдаль. Вот так будет лучше. Это я так наметаю снег, наметаю. Я же вьюга. Вьюга. Так. И вот так. Вьюга значит вьюга. Итак, мне, значит, бусы-то отменили, но у меня же чокер
на шею, потому что голая шея, вот так надо надевать чокер. Чокер. На пуговках я сделала. Я сделала мягенький, чтобы в шею не врезалось. Вот так. Такой чокер. Никаких бус. И вот такие браслеты. Кнопки были черные, но их не видно. Так. Вот такие браслеты. Я поняла, мне некомфортно здесь, в подвале, одной, если бы я была не одна. Так. Итак, у меня браслеты. И у меня чокер. Так, чтобы уж прям совсем не быть голой. Вот, не быть голой. Так. Вот так. Еще раз. Кстати, вот такие морозы стоят, а снега нет. Потому что вот Южинка-Вьюга занята свадебными приготовлениями. Надо снег. Так, и что мне осталось? Мне осталось надеть корону. Это не совсем корона, это кокошник. Что мы сделаем сейчас? Мы будем надевать вот этот парик. Сейчас попробую надеть. Еще раз покажу. Неправильно. Сейчас буду переодеваться. И вообще пойду, сейчас вот тут туалет есть, а там есть зеркало. Я вообще-то все пойду это перед зеркалом. Тут что-то как-то мне непонятно, как я нарядилась. Что-то прям вообще. А вот и корона. Конечно, это не корона. Это кокошник. Да, невеста. Вьюга выходит замуж за февраль. А тут она подчеркнула Светанией. Такой же белой ткани. Это все полиэстер. Ну, крепдышин из полиэстера. Ну и как я? Душечка хороша.
Ну, кажется, все. Я все отняла. Если портреты не получились, то я еще дома сейчас сделаю черный фон и, может быть, с каким-то другим макияжем, с другим париком я сделаю еще ну, такие очаровательные туфельки. Просто прелесть. Такие же в магазине есть красные, но мой размер уже разобрали. Так хочу такие туфельки красные. Какая прелесть. Кажется, я все сняла. Пока хватит. Если, ну, такого не может быть, чтобы совсем ничего не получилось. Но если прям вот совсем ничего не получилось, можно прийти и переснять. Да. Вот такая вот зимушка-зима. Зимушка-зима. Нет, я же не Зимушка-зима. Зимушка-зима – это моя старшая сестра. А я Вьюженка-вьюга. А я Вьюженка-вьюга. Я Вьюженка-вьюга. Да, как невеста. Замуж выхожу за февраль. Я же сказочная невеста. Пойду домой. Хватит балабонить. Так, кому не нравится, не смотрите. Комментарии полностью отключила. Не хочу. Хорошие люди что-то увидят, что-то для себя возьмут, настроение у них поднимется, и слава Богу. А те, кто хочет писать какую-нибудь гадость, то извините. Проходите мимо. Они же как коршуны, они ищут. Где же вот куснуть, клюнуть? Всех хороших, добрых людей я поздравляю с Новым годом. Буду снимать все. В общем, что у меня? Вот это вот. Ну, какая это корона? Это не корона, это кокошник. А если жива-здорова буду, к этому платью на следующий Новый год я сделаю корону пошикарней. Ну, чтобы это была корона прямо с зубьями. А так это просто кокошник. Так, дальше что на мне? А дальше на мне вот этот палантин. Это просто кусок крепдышиновой ткани, ну, полиэстер, конечно, с Алиэкспресс, и просто обработан. Наконец-то пригодился, потому что его на голове носить бессмысленно, в смысле в жизни, потому что он сильно скользящий. Но я его планировала так на голову, а закреплять вот этим вот. Я так сделала. Ну вот не было случая. Случай подвернулся. Я думаю, что это хорошо, что они у меня были, и я дополнила образ свой. Но на следующий год вот эта основа уже никуда не денется. А аксессуары можно будет делать и более... Вот. Я купила белые кнопки крошечные фирмы «Гамма», но они закрываются, но не открываются. Я вот думаю, может, их выбросить и найти немецкие, или эти раскаливать шило и расширять дырочку. Да. Вот. А может быть, все надо делать на пуговках. Ну, их эти кнопки. Вот как-то на пуговках оно лучше. Ну, мормоны, например, они же, у них считается пуговица грех. Они все делают только на крючках. Ну, что такое там? О, Господи.
Что-то там зацепились волосы. За пуговку. Ну вот, и у них все на крючках, но на крючках не будет держаться на шее. Ну что такое-то? Что-то зацепилось. Сейчас я ножницами отрежу. Вот так. Зеркало-то только в туалете. Что, пойду в туалет? Так, значит, смотрите-ка. Вот, волосы прицепились. На пуговках. Может быть, на следующий год. Кстати, эта пуговка, я ее срежу, она шикарная. На следующий год какие-нибудь более шикарные аксессуары. А дома попробую посниматься еще в других париках. Не только в этом. Это какой-то легкомысленный парик. Вот. И мне нравится еще что. Вот я сейчас расскажу про это платье. Значит, я смотрю ролики разные. Есть такие ролики «Жизнь сельских жителей». Правда, везде написано «намадик», а YouTube переводчик переводит как «кочевники». Фактически это не кочевники. Кочевники – это которые в юртах живут, юрту собрали на повозке, погрузили и поехали. А это совершенно оседлые жители, но они по национальности цыгане. Но это персидские, среднеазиатские цыгане называются люля, я так понимаю. И мне очень нравится смотреть молчаливые просто звуки жизни, ролики из их жизни. Ну, там их много, но я всех не смотрю, особенно если очень много детей, там 15 штук, это шумно для меня. Я смотрю только один про Ване. Да, молодая девушка только что вышла замуж и переехала в семью мужа. Как дом строят, как еду готовят, как, такая вот обычная сельская жизнь. Как козу доят, как огород сажают там. Немножко такое примитивное, потому что это сельские жители, у них и строительство такое примитивное. Неважно. Главное, что идея такая, что обычная жизнь. Так я почему про них говорю? Платье. Женщины у этого народа ходят в необычных платьях. Причем они в этих платьях и спят, и причем платья еще и с пайетками, с блестиками. Они же все-таки люля, цыгане. Она и пошла корову доить, или там козу доить, в этом же все в блестящем, и она в этом же на полу плов там делает, и все у них на полу, и все время на них эти блестящие платья. То, что они все в платках, это одно. Я не знаю, как у них вот здесь выглядит, но предполагаю. Потому что была такая серия, когда там эти две женщины купили им мужья новые ткани, и они пришли к портнихе. И целый час идет, как портниха это шьет. Я поняла, как она шьет. Она, значит, так шьет. Сначала шьется вот эта кофточка. Вот эта кофточка, но она у них отрезная. Видите, у меня она сразу юбка на ней, да? А у них просто вот эта кофточка отрезная. Вот такая. Вот так, по талию. А потом шьется юбка очень широкая, но она не прикрепляется к этому топу. Она на резинке или на веревке вот затягивается. То есть здесь очень-очень пышная юбка в пол. А сверху вот это. Это вот до сюда, конечно, квадратные. И это вот так же в пол. Как ворот, не знаю, но, скорее всего, обыкновенно, потому что тут уже платки намотаны. И вот это у них вот застрачивается до талии, пока есть эта кофточка. Вот этот топик. Топик в юбку, тут юбка затянута веревкой, очень-очень сильно присборенная. И вот у них, и она тоже в пол. И вот такая женщина, она в этом платье и в пир, и в мир, и на свадьбу, и на кухне, и в коровник, и в курятник, и мужу помогает цемент месить. А ткани роскошной красоты. Я так понимаю, что это очень-очень тонкий хлопок, но он весь в расшивках, он весь в наклейках, в пайетках, в каких-то там чего только нету, все такое блестящее. И вот это платье, и это женщины, во-первых, они же все время садятся на пол, на землю. Получается, что у них вот лона закрыта, пол
попа прикрыта. То есть вот такого, что наклониться, а туда куда-то юбка залезет, нет. Потому что вот это вот, вот оно вот так свисает. А там, ну тут разрезы, а там широченная юбка. Она может хоть так сесть, хоть так сесть, хоть вот так подобрать сесть. Они же на полу едят и лежат, и все делают на полу. И вот эта широченная юбка, она у нее как парашют. Ну, ткань очень тонкая, она прям свисает, хотя вот так. И вот так, и тут вот так. И сколько я смотрю это все, и свадьбу показывали, и в больнице, и на огороде, и в какой-то палатке там ослов гоняют. На них это разные платья, но абсолютно у всех женщин одинаковые. То есть у них различается только расцвет от тканей. Они ходили на рынок и показали у продавца тканей магазин. Вот бы меня туда. Вот это ткани я понимаю, вот это образы я понимаю. Значит, у них у всех совершенно одинаково. Вот это у них портниха сельская. Она прямо не заморачивается. Она просто вот так мерку и высоту. Все, у всех все одинаковое. Вот эта юбка. То есть, если женщина беременная, то все поместится. Там просто веревочка распускается и все. Значит, тут это ничего не мешает работать. Эта юбка широченная, вот это прикрывает все. Вот эта широченная юбка не мешает даже ноги раздвинуть. Даже она, когда плюх садится на пол, она не смотрит, как это как подтянуть, как чтобы ничего не было видно. Нет, она просто плюх вот так вот. И она как в домике. У нее вот отсюда до сюда, там как домик. А тут тоже все закрыто. Но тут еще платок. А это в Иране они живут. Ну, это персидские люля, такие же в Средней Азии были, я видела. Но они, среднеазиатские, они одевались, как одевались таджики, узбеки. То есть они растворялись в том этносе, где живут, где рядом живут. А эти, я не знаю, как там... Иранки? Не, ну я знаю, как иранки так не одеваются. Вот я обратила внимание, вот я когда первый раз увидела, я сначала не поняла, что это Иран в Иране. Я думала, это Пакистан. Думаю, какой необычный фасон платья. Я думала, это Пакистан, ну, я же никогда не видела, а люля-то я видела, я не подумала на лия. Там по-английски написано номадик, но это цыгане. Кочевники. Они не кочевники, они уже давно оседло живут, у них каменные дома, автомобили, стада коз, ослов, баранов, там у них все в порядке, они не кочевники. Вот. Но вот платья у них такие. Мне настолько понравилось, что пусть я какую-то такую сильно сосбуренную юбку не буду делать, потому что у меня нет таких тонких тканей, как у них. Но у меня есть тонкий трикотаж, я не сделаю такую сильную сборку, но я хочу именно вот первое платье вот так же, как я здесь сделала. Пусть это не такая юбка, а может быть даже просто расклешенная, а верхняя часть вот такая. То есть я тоже буду застрачивать только до талии, а там свободно, потому что ту юбку тоже должно быть видно. То есть я у персидских цыган заимствовала фасон платья. Это не платье, не фасон платья, а идея кроя. Очень удобно. Speed to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine.